Прабхупада, Парамахамса, Гуру Шутара, Саши, Шимади, Божественное Священство, Исполнитель, Авачара, Ринда, Бхактинация, Мараш, Прабхупада, Бхагдабана, Джагадгуру Ки, Ачарья Стали, Международное общество Кришны, Бхактинанда, Бхактраствия, Божественной милости, Авачара, Ринда, Бхактинация, Мараш, Прабхупада, Бхагдабана, Джагадгуру Ки, Чаран Вишнупада, Парамахамса, Привраджа, Ачарья Шутара, Саши, Шимади, Его Божественной милости, Данди Госвами, Шила Бхактисан, Сарасвати, Такур Махараджа, Прабхупада, Симха Гуру Ки, Джай. Чаран Вишнупада, Шила Гауры Кишора, Дасбалджа Махараджа, Вайраги Мурти Ки, Джай. Чаран Вишнупада, Шила Сачитнанда, Бхакти Нотта Кур Ки, Джай. Чаран Вишнупада, Вашнава Сарабхама, Шила Джаганада, Дасбалджа Махараджа Ки, Джай. Джай Шри Ширупа Санатна, Бхатта Рагунатха, Шри Джива Гопала Бхадда Сарагунатха, Шри Госвами Вриндавана Прабху Ки, Джай. Намачари Шила Харидас Такур Ки, Джай. Прем Сигамо, Шри Кришна Читания Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхар, Шри Васади Гаура Бхакта Вринда Ки, Джай. Шри Рада Кришна, Бабагавина, Шьяма Кундрада Кундагири Гавадхан Ки, Джай. Шри Шимай Пурхама, Шри Вриндаван Хама Ки, Джай. Ганга Май Муна Май Ки, Джай. Туласи Деви Бхакти Деви Ки, Джай. Халанта Коти Вайшнава Вринда Ки, Джай. Шри Шюгадхар Махаринама Сангиртняги Ки, Джай. Харе Кришна Махамандра Ки, Джай. Рантраш Шримад Бхагаватам Ки, Джай. Самаветта Бхакта Вринда Ки, Джай. Нитай Гаура Примананде. Слава собравшимся преданным! Слава собравшимся преданным! Слава всем преданным! Слава Прабхупаде! Слава Шри Гуру Шри Гауранге! Лотосные стопы духовного учителя, единственный путь обретения чистого преданного служения. Я с благодарением склоняюсь к лотосным стопам. Только по милости духовного учителя мы можем пересечь океан материального существования и обрести милость Кришны. Единственное, чего я хочу, это чтобы наставления, исходящие с лотосных духовного учителя, очистили мое сознание. Привязанность к лотосным стопам духовного учителя – лучший способ достижения духовного совершенства. По его милости исполняются все желания. Он вынул мне зрение и вложил в мое сердце трансцендентное знание. И потому он мой господин из жизни в жизнь. Он источает экстатическую прему и рассеивает мрак невежества. Ведические писания воспевают его возвышенные качества. О, духовный учитель, о, океан милости и друг падших душ, ты наставник и господин преданных. О, Господин, будь милостив ко мне и позволь мне укрыться под сенью твоих лотосных стоп. Пусть слава тебе разлечется по всем трем мирам. Джай. Сейчас уже... Сейчас до Мадарашина стоит. Эта молитва была произнесена Сатьявраджа Муни в беседе с Нарадой Муни, Шаунака Риши. Приводится под названием Кришны Махаяны Ясы. В месяц Картика нужно поклоняться Господу Дамадари и ежедневно возносить молитву Дамадараштака, которая была произнесена мудрецом Сатьявратой, которая приводится Господу Дамадари. Шихари Бхакти Виласа. Шиши Радана Мадара Ки Джай, Мадараштака Ки Джай. Намам Ишварам Сачидананда Рупам Васат Кунда Раджаманам. Намам Ишварам Сачидананда Рупам Васат Кунда Гокуле Раджаманам. Janta, Paramborayu.
Я смиренно склоняюсь перед Верховным Господом, чье тело является обителью вечного блаженства, знания и бытия, который пребывает в божественном царстве Гакулы и излучает ослепительное сияние, который украшен серьгами, напоминающими по форме акул и слегка покачивающимися в его ушах, который в страхе перед матерью Ишодой стремительно убегает прочь от деревянной ступы, и которого мать Ишода все же догоняет, так как бежит быстрее его. И этому Верховному Господу Шри Дамадари я приношу свои поклоны. Он плачет, увидев Хурасину в руке своей матери, вытирает слезы своими лотосными ладошками. Его глаза полны страха, а жемчужное ожерелье на его шее, отмеченное тремя линиями, подобным длинными раками, дрожит от частого дыхания, прерываемого плачем. Этому Верховному Господу, Шри Дамадари, чей живот обвит не веревками, а чистой любовью его матери, я приношу смиренный поклон. Детские игры, подобное, это является для обитателей Гакулы источником невыразимого экстаза. Этими играми он показывает своим преданным поглощенным размышлением о его величии и на несказанном великолепии, что покорить его могут только те, чья чистая любовь отличается интимностью чувств и лишена всякого благоговения и почтительности. С огромной любовью сотни раз склоняясь перед Господом Дамадарой. О Господь, Ты можешь даровать любые благословения, но я молю Тебя не о безличном, не о высочайшем освобождении, ни о каком благе. О Господь, я хочу лишь, чтобы Ты в этом образе Балы Гопалы, находящегося во Вриндаване, всегда пребывал в моем сердце. Мне не нужны никакие другие дары, кроме этого. О Господь, мать Яшода вновь и вновь осыпает поцелуями Твое лотосоподобное лицо, обрамленное локонами черных с красноватым оттенком бархатистых волос, и Твои губы олеют словно воду бимба. Сделай же так, чтобы я всегда мог видеть в своем сердце Твой прекрасный лотосоподобный образ, и тысячи тысяч иных благословений не нужны мне. О Верховный Бог, я приношу Тебе свои поклоны, о Дамадара, о Ананта, о Вишну, о Повелитель, о Господь мой, я хочу лишь одного, чтобы Ты остался доволен мной. Обратив на меня свой милостивый взор, спаси несчастного невежду и глупца, тонущего в океане мирских печалей, и позволь мне всегда лицезреть Тебя. О Господь Дамодара, в образе ребенка, привязанного к деревянной ступе, Ты снял проклятие народа с двух сыновей Куверы, Манигривы и Налакувары, и превратив их в великих преданных. О Господь мой, одари меня своей премабхакти. Я жажду только этого и не стремлюсь ни к какому освобождению. Господь Дамодара, прежде всего склоняюсь перед Той,
ослепительно сияющей веревкой, которая обвивает его живот. Затем я приношу свою поклону твоему животу, в котором покоится вся вселенная. Также я смиренно склоняюсь перед той, кого ты любишь больше всего, перед Шримати Радхарани. И, наконец, я вновь и вновь склоняюсь перед тобой, Верховным Господом, являющим свои нескончаемые игры. Сейчас мы будем праздновать уход, чтобы память
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Hare
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama
Намасте Нарасимхая. Это был трюк.
кому не достался этот, достанется цветок. Да. Можно еще чуть-чуть. Вот так. В следующий раз приносите больше фруктов, тогда вам достанется Махапрасад. Там еще орешки есть, которые Кришна Баларам не видит, они так спрятаны. Все он видит. Шри Шри Нитай Грандарашки. Сейчас будет. А видео идет. Роман Прабу стремянку потом встанете, да, это, закрепите, ладно? Закрепите, ладно? Все, сейчас будет просад. После просада. Сворачивай потихонечку.